Вентиляторный двигатель имеет внешний и внутренний контуры. На входе в двигатель расположен вентилятор большого диаметра, который подает воздух в оба контура. Устройство внутреннего контура подобно обычному турбореактивному двигателю, который состоит из компрессора, камеры сгорания, турбины и реактивного сопла. Сначала воздух, немного увеличив давление после вентилятора, попадает в компрессор низкого давления. Затем он попадает в компрессор высокого давления, который вращается в несколько раз быстрее. После прохождения обоих компрессоров воздух, сжатый более чем в 30 раз и сильно нагретый от высокого давления, попадает в камеру сгорания. Здесь он